как и обещал, я сделал для спонсора своего канала видео, где рассказал о тайном плане Трампа. Как же закончить войну в Украине, точнее, как обеспечить победу Украине над фашистской Россией. Так что, если вам это интересно, ставайте спонсором моего канала, посмотрим. Если интересно, не надо, в любом случае. Вообще, поймите, тема, когда же, как закончится война в Украине, популярна. Ее много раз обсуждают, очень много экспертов и будут обсуждать. Но поймите правильно, когда вы эксперту задаете вопрос, когда, вы заведомо, вы заведомо задаете вопрос себе. Если помните, в свое время очень модно было, я делал вопросы, когда спрашивал вас, так когда же закончится война? Когда победа? Боже, какие вы давали ответ. Две-три недели. <laughs> в течение месяца. В течение. Сейчас, я думаю, если вот я сделаю вопрос, я его все-таки сделаю, чтобы было. Естественно, ответы будут совершенно другие. Скажите, почему? Поменялось мнение. Вообще, по большому счету, когда вы спрашиваете, когда закончится война, вы хотите услышать неправду. Вы хотите услышать свой ответ? Да, да, да. да. Нет, нормальное мнение, абсолютно. Почему правда? Ну, я много раз говорю, правда она, зараза, глаза режет. Да, глаза режет. А, а, знаете, ложь она всегда сладкая. По этой причине, да, действительно, очень многие эксперты, очень много эксперты, не я, но эксперты, вам лгут бессовестно. Причем самое интересно, что ну, вот классика жанра. Арестович пару лет лгал, ну всякие ты. А теперь его обратно слушать. Вы слышали, что он сказал? Стоп, родной мой, ну вы ж, ты ж только что я матюкал, что он тогда говорил все неправду. Ну да, а теперь, наверное, он правду говорит. Ага. Нет, нормально. Любая война рано или поздно заканчивается. Вопрос, когда? Нет, я сделал несколько видео для своих спонсоров, где действительно вопрос рассмотрели. Но поймите, э, если серьезно рассматривать, там надо рассматривать теорию вероятности. Какая вероятность, какого сценария. И вот это да, это можно сделать. А вот так вот, вот не. Но факторная модель. Слишком много событий. Ну вот, опять же, там, беззубый щенок стал президентом. Теперь все ждут, когда он умрет. А если он умрет, это повлияет или не повлияет? Вопрос. А если даже не умрет, его скинут? А если он вообще сейчас, ну, грубо говоря, он и так власть потерял в Кремле? Перекончательно потеряет. Или да, да. факторов очень много. Ну и плюс опять же вот поставки вооружения. Сейчас столько поставили, будет больше, меньше, когда, как поставят. Ну, потому что вы не хуже меня знаете, много раз слышали, что бывает так обещают одно, а поставляют медленно. Да, это война. Производство оружия, да. Сейчас на сегодняшний момент, ну смотрите, Украина очень активно так рванула в военно-промышленном комплексе. Действительно, сейчас довольно много открывается новых компаний, предприятий, которые производят оружие. Это то. Влияет? Да. Как влияет? С какой скоростью? А. Но про мобилизацию это отдельно. А что вы хотели? Я много раз говорил, могу только повторить. Не бывает, не бывает такого, чтобы люди добровольно шли воевать. Во всех странах мира это с подпалки. Когда война начинается, да, если эйфория да, но это заканчивается, мобилизация всегда принудительная. Было, есть и будет. Другого варианта не существует. И на сегодняшний момент, я так понимаю, это такая болезненная тема. Ну, и в России, и в Украине. И в России тоже самое. Разница в том, что в России про это писать нельзя, в нас можно трандить. Да. Видя в России нельзя, у нас можно. Но вот в этом, поэтому так сказывается. Но проблема одинаковая. И по этой причине, да, действительно, действительности задать вопрос. А устал ли народ от войны? Ну, конечно, войну... Но власть? Да. И по этой причине, да, сейчас война продолжается, события продолжаются, будут продолжаться. Вообще, поймите правильно, войну легко начать, тяжело закончить. Это факт. Я много раз про это говорил, но, к сожалению, еще раз должен напомнить. И обращаю ваше внимание, что планы завершения войны, они существуют, причем их время от времени делают. Но это не значит, что они все исполняются. Вообще, если посмотреть, какие были планы в украинской э, ну, власти, в российском в начале войны. И, и сейчас вы их смотришь, боже мой, так это же вообще не тут все. Да, да, да. Но были. Были. Но пошли в другом направлении. Как результат? Ну, как результат с этими... Конечно, сейчас бы хотелось бы задать такой вопрос. А если бы не было войны? Ой, как было бы хорошо. Да. Она есть. История нельзя э, поменять, переиграть, она существует. Можно на сегодняшний момент без конца и края обсуждать, кто виноват, кто не виноват. Можно ли было предотвратить войну? Это все можно. На это все поговорить, это уже прошедшее. Ну вы все равно нельзя вернуться. Нельзя. По этой причине только победа. Ну, вообще, по большому счету, действительно, Украина рано или поздно добьется победы. Лучше рано, да, согласен, согласен. И тогда, действительно, самое интересное, что это всегда очень часто происходит. Украина добивается победы, достигает цели, и все в один голос кричат, я ж так и говорил. Даже те, которые сейчас говорят, все, ничего, вся пропало", Ну, так вы меня неправильно поняли. Да, это есть такая ситуация. Помните, это всегда болезненный вопрос, как победить. Вы что думаете, хоть одна война действительно закончилась так, как ее планировали? Нет. Я могу при всем абсолютно любую войну. И первая, вторая мировая война, 30-летняя, 100 -летняя, Она совершенно не так. Мало того, есть, ну, выбирайте любую войну. Выбирайте. И все равно она планируется одно, получается другое, третье, меняется, переигрывается. Да, вот такая война. Поэтому она говорит, а вот, а вот точно, как точно? войне невозможно точно. Слишком много неожиданностей. Слишком много того, что ты даже не предвидишь. Потому что это война. Но, еще раз говорю, войны заканчиваются. Эта война закончится победой Украины. Хотелось бы, чтобы побыстрее, однозначно. Но, насколько быстро и не быстро, вот посмотрите видео для спонсоров. Там как раз очень четко. Нет, там не в этом смысл э, план Трампа сработает, не сработает. Я просто не про его рассказал. Я просто заодно рассказал другие примеры, как оно может сработать, где может сработать. Да, это вариант. А как вы хотите? Не, ну вот точно, точно. Смотрите, на сегодняшний момент тот план, который есть в украинской власти, да, он опирается вот этот саммит в Швейцарии, потому что он строится на том, что вот пройдет саммит, на саммите примут обращение, воззвание и не знаю, что будет. И это будет как бы начало движения к миру в Украине. Так заявил Зеленский. Я не совсем понимаю, а как это действительно поможет. Да, он недавно опять заявил, что э, надо, чтобы все мировое сообщество билось и заставило. Но это общие фразы. А на практике как это сделать? Ну, вы же понимаете, вот Китай там, ну, представитель Китая, товарищи там, Франция выступала, это, ну, так, знаете, и вашим, и нашим. Да, он говорит, не, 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 я Россию там не поддерживаю, но и Украину тоже не, вот, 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 вот это вот, вот это есть политика. По этой причине, да, действительно сложно, архи сложно. Но с другой стороны, вот не было войны, о чем бы сейчас говорили. Сейчас есть тема. Вот не было войны. Вы сейчас бы глотку друг другу грызли за какие-то там... Ну, за курс дрались, об рассказывали за зраду без конца и края, еще какую-то чушь. Люди, люди, понимаете, в чем дело? В некотором случае война людей действительно объединяет и дает им тему для ну, постоянной проблемы. Так что, как видите, тут не все так однозначно. А нет войны, их нудно, скучно, им что-то хочется, их как-то выкручивает, а тут тут проблема. Да. Но, я сейчас говорю, пройдет время. Украина достигнет победы и срач будет. ой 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 <говорит> Ужасно. Это факт. Что есть, то есть. А пока что желаю всем хорошего. Ну, скажем, хорошего замечательного, успешного контрнаступления украинской армии, которая разграбит фашистскую Россию, и вот тогда уж точно будет мир в Украине. Что есть, что есть. Все, благодарю за внимание. Всего наилучшего. Не забывайте вставать спонсором моего канала. До сегодня. Витаю вас. Ну, если дивитесь мой канал, значит, что-то заинтересовало, тому... Я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну стрінку мого каналу, тиснете кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і Клуб економічної мудрості. Дешевше не буває це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму. І отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже, якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритися. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне, клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами. Что даже если вы не экономист, все понимаете. Так что ставайте спонсором, не пожалкуйте.